Твое лицо каким-то сладким светом глаза мне озаряет вновь и вновь. Пишу стихи, не будучи поэтом, через меня их создает твоя любовь. Мой мир спасает красота твоя. Она видна в двух круглых детских глазках. Никак я не пойму, что ты моя. Такое может быть лишь в тайных сказках. Теперь сижу и строки на бумагу кладу, а чтобы было легче, зову ту тайную, ту нежную мою. Выходишь ты и по столу идешь, как маленькая фея. Ты поймешь.